божественного света, искра течет, и это лето божественного, сладкого, прекрасного огня. Летят навстречу искры дня, летят, летят, все озаряя светом. Уже глаза лишь только видят это, преображая мир вокруг, сияют от огня. Искра божественный флюид прекрасного божественного света омоется вся каждый в этом небе. Летят все искры яркие тепла, то есть приветы Бога тебе и для меня. Летят, летят прекрасного начала дня, то искры света, света дня. Молитву в них творя и исцеляя и бытие, и жизнь, и тонкие строения, физическая оболочка так слаба, но с Богом в свете силу обрела, наполнилась и до краев сияющим огнем. То искры света, Бог ведь в нем, сияет и искрится, и омывает все-все. Сияющая искра, сияющий огонь. Находиться в этом потоке, вращаться в круговороте и чувствовать его. Преображается ведь все, когда все, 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 все в свете озарено. Прекрасный свет прекрасного начала, божественного ясного причала. Искра дня сияет, да-да-да, в молитве сотвори призыв. Ты и я. Послужим высшему началу делами, словом, мыслью и примером. И памятуя лишь его далекие планеты, о нем лишь помня каждый день и час. Что может быть прекраснее для нас? Его божественный, ах, удивительный, ах, свет, то божества могучего привет. Любовь его течет насквозь меня, тебя, преобразует мир. Сия божественного луна течет, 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 искрится и играет, то есть любовь Творца, и каждый это знает. Спасибо, свет божественного откровения, спасибо, что ты есть и направляешь к целям. Течет, течет, течет искра божественного света. Она одна, она всегда доступна в мире этом. В поток войти попробуй каждый сам, очистившись в молитве покаяния, остаться в нем, творя и мысли говоря, в потоке находиться. Каждый миг попробуй. В потоке все легко, понятно, ясно, чисто. В потоке свет, в потоке там
совсем иные пиксели реальности, совсем иное пребывание. Поток силен, поток могучий, мощнее тьмы и зла вонючий. Он есть огонь, приветы божества. Они нас любят, правда? Да? И слезы вновь прольются. Глаз покинув, так трогательно, мило и свежо. Они нас любят, это правда, в этом сила. Они ведут нас к свету бытию.